Доброго вечера, шановні понито да по новому. у вас на телеканале Лот и на хвилі пульс ФМ. Мы у живому эфире, радио и теле мы с своим гостевым блоком проекту Лот на живу, что на боте правды на вашем боте, у всей студии Юля Петьмирова. И Александр Шелес, Лужив. Это прежде всего площадка для диалога. Звоните к нам в студию, задавайте свои личные вопросы нашим гостям и экспертам в студии. Обсуждайте вместе с нами любую тему, которую мы предлагаем в прямом эфире, либо же предлагайте свои темы, придавайте публичности своим личным проблемам. И, может быть, именно публичность их поможет. Уже трішить телефон наші студії ноль підесят двісті десять Також у нас є странічка Life. Саме там ми анонсували сьогоднішній ефір. Він цілком і повністю за різних проблеми різного гвалту на рівні цілої країни, хоча йдеться і про Луганщину, як то торговельна блокада із зоною непідконтрольною. І різні з цього приводу інцинуації ми омину, оминемо ось саме на найближчі 55 хвилин. Адже бо у цей час ми поговоримо, що коїться у фактично обласному центрі місті Сєвіродонецького сесія, яка була сьогодні у інтимній обстановці. Саме і є темою нашої сьогоднішньої програми, і першим гостем у нашій студії є Олексій Ярош, заступник міського голови. Імпан Олексію, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, перше запитання відповідним чином про інтим. А, як ми його прононсували, Було точніше, не було світла, було темно і підсвічували журналісти у і секретарю і усім депутатам. Ви були на тій сесії. А, ваші враження? Ну, какое мое впечатление такое, что, ладно, на сессии был интим, интим был э, и в спортивных комплексах, интим был э, в зале борьбы в детской школы, интим был э, в летних кортах, да, но, слава богу, здравый смысл восторжествовал, и в зале борьбы мы э, вели переговоры с РЭСом, включили, должны были включить свет. А по поводу летних кортов до сих пор идет и идет у нас перепалка, включать или не включать, много ли мы там денег зарабатываем. Я пытался объяснить, что там тренируются э, только юные спортсмены, которые на бюджете, за бюджетные средства и не зарабатывают, летние корты не зарабатывают на наших с вами детях, юных спортсменах деньги. Но не знаю, до, дошли ли мои убеждения до чиновников этой, этой частной организации. Я, я надеюсь, что завтра включат свет у нас на летних кортах и спортсмены продолжат тренировки. То есть, а я... Северодонецкий горсовет? Северодонецкий горсовет, я думаю, в той же ситуации, что это проблема не Северодонецкого горсовета. Все счета по электроэнергии оплачены, там идет реактивная электроэнергия, но там вопрос казначейства. Не то, что горсовет не хочет платить, насколько я понимаю эту проблему. До решения Северодонецкой мискрады, что были ухвалены сегодня, на что особо вы вписаны? пало ваше, дуже вагоме око. Что конкретно депутаты решили, чтобы конкретно ваш профиль, задуманы-то опеймни проблемы? Я попробую ответить. На сегодняшний день, слава богу, консолидировалась команда вне зависимости от, от политических предпочтений. И наконец-то я надеюсь, что мы отвоевали ледовый дворец. Вот вот это я заметил. Да, сегодня суд принял, что сняты все ограничения по ледовому дворцу. Вот что называется работа команды. С 2007 года не могли решить эту проблему. А наша команда смогла. Я считаю, это командное, командное достижение. Мы смогли это сделать. И теперь следующий шаг – это восстановить ледовы в полном объеме все, что там и было. Лед, команды. Детско-юношеские секции и так далее. На сегодня про сессию. Сегодня, что касается моего направления, был тоже, так сказать, уникальный в определенном смысле случай Мы добавили две тренерские ставки в США номер один, то есть открываем по многочисленным просьбам родителей, сегодня популярные виды спорта, такие как кикбоксинг, там ММА, сейчас открываются вот эти секции, поэтому всех, пользуюсь случаем, приглашаю, родителей, приводить детей, это будет, ну сейчас этот спорт набирает популярность, там, по телевизору, сейчас, поэтому у нас открытые секции, и я думаю, что с февраля... Ми що називається, робота по черхну команди. А що за команда? Тому що ну, направду, далі буде у цьому ефірі значно більш гаряче, і зійдуться різні точки зору, адже бо були завжди є задоволені, є незадоволені. Як ви м, намалюєте такий портрет цієї команди? Команда, це хто? Я вам спробую об'яснити, команда це ті люди, ті депутати, які хочуть вороті прогрес. не откатиться назад, а мне остаться на позициях, которые в каждое свое направление он пытается модернизировать, пытается прогрессировать в этом направлении. То есть, если мы говорим о спорте, да, то есть добавляем секции, добавляем тренеров, наполняем спортзалы, ремонтируем спортзалы, покупаем инвентарь. И все, кто поддерживает это, это и есть команда. Они могут быть с разных партий, они могут быть э, какие-то разные политические взгляды. Но на моментах детей, пенсионеров, больных мы все должны объединяться. Да, у нас могут быть и варианты там, и, как мы, я короче, да, там по бизнесу, там есть демократы, есть либералы, там, это, это 25 вопрос. Одни за увеличение налогов, другие за уменьшение. Это, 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 это дискуссия. Но мы говорим, когда касается детей, больных и ветеранов, тут мы должны все объединиться, это и есть команда. Кто входит в нее, та и есть команда. Но ну, перечисляя, я считаю, что вся команда 36 депутатов. должна Вокруг этих проблем должна объединиться. Должна, объединилась. Объединилась, по, объединилась? По, я, по, по тем вопросам, которые, скажем так, курирую я, ну, я не считал именам, но в большинстве своем – да. Ну как можно, скажем так, не проголосовать за две ставки тренеров, если э, родители про детей стоят в очереди, да, откройте эти секции, мы хотим, чтобы наши дети тренировались в спортзале. Бесплатно. Как можно за это не голосовать? Ну, Поэтому я считаю, да, но я не читав там поименно, но В більшості, то хтось кто хтось не був на сесії. Прокоментуйте, будь ласка, ви от декілька разів повторили саме про це рішення, ну доволі позитивне, але ж як е, людина, що курує цей напрямок у цілому місті. а це е, що за тренд на бойові мистецтва? Е, не танців відкриваємо додаткові. На я там то знаете, интеллектуальных выйдем спорту, человек инших видим спорту, а самобоевых мыслям. Ну, я так понимаю, что это вызов сегодняшнего времени, это вызов сегодняшнего всего, всего мира. Мы видим э, боевые действия по всему миру. И, наверное, каждый мужчина хочет интуитивно э, суметь охранять свою, свою семью, себя, своих близких. Это, это нормальное желание мужчины быть сильным. Поэтому я считаю, что этот запрос, он отвечает запросу времени. Если мы говорим про танцы, то я бы не стал, вот был отчетный концерт юности, мы видели заполненный весь ДК строителей. Приведите мне пример прошлых годов, что так был заполнен зал. Да? То есть показали, детки показали такое мастерство, что в пору хотелось бы сказать, что это профессиональные коллективы. А это лишь бесплатные секции, на которые ходят, э, ну, убираем Детей с подворотен, убираем с улицы для того, чтобы они нашли себя немножко и в танцах. И мы видим ну, колоссальный прогресс. В том числе потому что нашлась воля выделить деньги на, на все вот эти мероприятия, на все эти секции. Я уже говорил, повторюсь, для примера. В прошлом году было проведено около 40 соревнований. В этом году порядка 130, в 16, в сравнении с 15. -м. Вот если дети начали ездить, юные спортсмены начали, коллективы стали ездить на конкурсы, соответственно, был с азарт у детворы заниматься, показать результат на фоне остальных в области. И сразу, и сразу результаты. А давайте про деньги. Про чиновницьку складовую, яка доволі усіх а, турбує а, нас із глобальными глобальними змінами у цілій країні, із трьома а, двісті у вашій сфері ось е, наскільки проблематично чи ні платити гідно людям, що займаються молоддю та спортом. Ну, скажем так, грошей завжди не вистачає завжди і всім. Я прийду простий примір. Ми теж один із таких от взяли на вооруження, платим е-е видіющимся і перспективним спортивним стипендію. В тому году це була мінімальна зарплата 1600. В цьому году це должно було бути по аналогії 3200. Но мы понимаем, что это очень, ну, это ложится таким бременем на бюджет, и мы э, увеличили, мы пересмотрели на так называемый прожиточный минимум. Это будет, наверное, порядка там двух тысяч. То есть мы увеличили и стипендии спортсменам. У нас сегодня стипендия спортсменам, перспективы подающие надежды, больше, чем стипендия в ВУЗе. То есть наши, наши детвора и наши юные спортсмены получают больше стипендий, про, ну, чем получают стипендиаты там, в высших учебных заведениях. Я считаю, это, это большое достижение, потому что это мотиватор. У нас, у нас результаты. Мы выбираем сейчас э, стипендиатов из чемпионов Украины. Когда такое было? Да? У нас там три чемпиона Украины, и мы начинаем смотреть, кому же из них дать стипендию. То есть смотрим, сколько соревнований выиграли и так далее. Это, у нас целые баталии происходят, потому что все открыто, у меня открыты двери. Здорово, если пресса пришла пришла, посмотрела, как это происходит, то сердце кровью обливается, хочется дать всем, но... Сколько даете? Даем 10, 10 стипендиатам. То есть это получается у нас три проведных или как-то короче по олимпийским и подающим надеждам по олимпийским три человека, то есть шесть получается стипендий и четыре это два проведных и два подающих надежды. Там не олімпійських всього 10 сімбідіатів. І давайте э, повернемося про, до Льодового палацу. Э, що далі з ним буде? Э, що сьогодні фактично ухвалила міськрада э, і. Какой статус имеет этот великий спортивный объект? Сегодня э, Ледовый дворец вернулся в город. Никаких на него суд отменил, все на него притязания банков. То есть от всех обязательств Ледовый дворец освобожден. А вот теперь мы проверим очередную команду. Способна ли команда, которая наша, сделать там ледовый тот, что это был ледовый. Сделать ледовые установки, холодильные поставить, создать. Э, на сегодняшний день я, и у меня уже практически готов проект постанова на э, тренеров по хоккею, по, лидо, по фигурному катанию. Уже вакансии, в принципе, у меня проект решения уже он готов. И сейчас мы будем обсуждать, как мы будем покупать. Хотелось бы, конечно, чтобы в этом поучаствовала страна, область. Сейчас будет, может быть, какие-то международные организации. Вот. вот сейчас проверим еще раз команду на прочность, готовы ли наши обещания все внедрить уже, так сказать, чтобы мы все с вами встретились, там, может, через пару месяцев и провели репортаж на льду на нашем. Ну, по сути, ледовый ремонт ледового ну, влетит в копеечку бюджету. Да. Подсчитывали примерно, сколько денег нужно на его восстановление? Мало того, что подсчитывали. Есть четкий план. У меня есть план развития ледового на 2017 год, программа, которая сегодня была принята. Мисской рады Все почитано. Вопрос в том, что что мы хотим. Если мы сделаем просто холодильные установки, это одна цифра. Если мы хотим сделать капитальный капитальный, вот как там было в Донецке, да, там сделал колесников, когда занимался хоккей Украины, это будет другая цифра. Насколько мы готовы, насколько будут наши доноры, спонсоры, так называемое софинансирование. Может быть область захочет очень сильно помочь, страна, тогда это можно будет ну, наполеоновские планы. Если мы просто поставим э, ледовые установки, ну, порядка, наверное, 6-7 миллионов. Краплы на море э, будут все не концерты, разнообразных зерок, шоу бизнес вот Смотрите, сейчас э, все, кто проводит концерты, все э, приходят с мыслью, как помочь ледовому. Например, сегодня мы сделали, с, тоже в том числе с их помощью, за что мой поклон им, сделали сегодня там мини-футбол. Мы положили поле, и все приходят и отмечают, что Ледовый немножко задышал новой жизнью. Там играют футбол, у нас постоянно секции, турниры. Сегодня область проводит там футбольные матчи, да, там соревнования. То есть Ледовый зажил. То есть так и там спортивный дух появился, как в былые времена. Что не может не радовать. То есть это победа команды или не победа, если э, во все былые времена там не было ничего подобного. Вы знаете, помнятаем мы ваш прохиду, всю студию. Не рівно рік, а трішечки менше ніж рік тому. І а, тоді, ось саме так само райдужно і з перспективою yeah. обнадійливо а, говорилося про ті ж такі стипендії спортсменам, але іще обговорювалося спортивне ядро. Ну так називалося. Yeah. А, були конкретні плани з конкретними тендерами, але все змінила політична складова. Ті речі, котрі були вирішені сьогодні, котрі є зараз у планах за вашими напрямками. А, чи може змінити ось цей. предвыборный настрій, який помітний у багатьох депутатів у міськраді. На самом деле это не очень хорошо бы. Я бы отменил сейчас физкультуру, спорт, там образование, культуру. Я бы отделил от предвыборной кампании. Я думаю, что да, ну может где-то витает но не точно не не в моем отделе. Вот. Я хочу сказать, что спортивному комплексу этому быть. Сейчас проведен уже в... уже в... план которая на земле, уже все выделено, уже, уже выкопировка, уже все есть, уже все принято. То есть э, конкурс на рабочий проект, как я понимаю, будет объявлен в феврале месяцем. Это будет рабочий проект, и мы наконец-то узнаем, реально сколько это будет стоить. Вот это будет уже э, проект, со сметами, и мы увидим, это будет открыто, прозоро, и мы побачим, сколько это будет коштовать. Давайте выслушаем наших телезрителей, либо радиослушателей. Здравствуйте, вы в прямом эфире. Как вас зовут, откуда вы звоните, и задавайте свой вопрос. Здравствуйте. Анатолий а Севердонецк. Хотел бы задать яроши вопрос. Правда, это не к нему напрямую, но раз он команда, они все команда. Ну, это он скажет за своих товарищей команду. Значит, э, в городском отделе образования был объявлен тендер на подвоз школьников. Цена вопрос больше миллиона гривен. Городской отдел образования провел конкурс, определил ну, по своим правилам какие там есть перевозчика. Результат этого конкурса очень резко не понравился руководству исполкома, секретарю и прочим потому что, наверное, они уже рассчитывали на другого перевозчика. Была дана команда исправить эту ситуацию и пошло по наклонную вниз до этого сотрудника, который проводил конкурс. Она сказала, что все сделано по правилам, если исправлять это нарушение закона. Это привело, мягко говоря, в бешенство руководства, и оно приказала немедленно это убрать, освободить от занимаемой должности этого работника был он процессор вместе с проводами и доставлен господину зарецкому который курирует образование. Красно дякуємо, Анатолію. Це питання ми буквально зараз розглянемо от буквально за хвилину півтори. Ми дякуємо Олексію Ярошу, за те що прийшли. Просто не будемо адресувати вам це запитання. В нас на черзі наступний наш гість це саме Сергій Зарецький. З ним будемо обговорювати справи у місті. Дякуємо, що прийшли Дякую. і на все добре.